Кама И сейчас мы будем снимать челлендж батл. Наоборот. Батл челлендж. Мой оператор будет моя сестричка. Сестричка, покажи. Это моя сестричка Юля. Вторая сестричка. Это по маме на стороне, а Саша по папе. Вот это моя бутылочка. Идем. вставала она. Давай. И пробуем. Смотрите сюда. А, блин. Если что, у меня очень много будет попыток. Даю. красота Ладно, теперь попробую твоя mm. Ладно, еще раз я. на моей бутылочка. Там, там если что, прозрачно. Слышу, пожалуйста, мои подписчики, пожалуйста, пишите в комментариях, какое видео мне снимать, потому что у меня вообще в глазах не клеится. Если честно, я перед сном вспоминаю, а потом на утро забываю. Так что почти и еще раз, последний раз. Ладно. Если честно, я не... у меня не получается, и сейчас мы будем с Юлей дождаться по городу. Так что? Да, по городу. да, ну почти по городу, потому что нам далеко не, ну Юля далеко не разрешает. Ну, я, я, Они отдыхают, все. ну да. Вот смотрите, я какие куплю. красивые розочки. красивые это наши ЦДЮТ Розочки опять сейчас мы будем возле казацкой рады вон казацкая рада а сейчас мы увидели котят котята и сейчас Юля меня еще к маленьким приведет а, кошечкам. Это их не я, мама, это папа, черный. Мама. Идем, идем к садику. К садику? Да. О а, нет, возле вас я не пройду. Ой, какая еще хорошенькая, смотрите. Блин, береги, это да пусть бежит на... А там котята, они не боятся, можно их брать на руки. Да. Они не это не наш автобус? И котята, они, и их можно брать на руки. Они будут как раз вот такие, вот такие, как вот эти вот. Но они не боятся, они на ну, руки uh -huh. идут. Ласково просим солнечник. Интересно, интересно. Если честно, я очень люблю ну, котят и вообще собачек. Но мне мама, вы как знаете, ну, вы не знаете, но все равно. Мне мама не очень разрешает кого-то заводить. Это очень жалко. Ветеринарный киоск. Это очень жалко, что мне мама не рассчитает, скажите. Но зато а, я буду надеяться, что мне мама подарит какое-то какое, какое животного на день рождения. Я с ним увидела на мой день рождения. Это будет через месяц. Так что не надейтесь, что это будет близко. Вон где-то село. Путешествие в Москву и свинку на день рождения попадет? Да, с удовольствием, только его маму выкинуть. Окей. На улицу. Бутылочка! Я Слушай, подала к маме и выкинула на улицу. Угу. Что за животных у них здесь? Они всякие вот это кто не живет в Южноукраинске, вот этот наш дет дом. Он очень маленький. Там за детьми вообще плохо смотрят. Они на них орут, блин, как не знаю кто. Это какие-то бабушки. Бабушки. Это, это страх. Э, кому страх? Детям. Нет, это смехота детям. Когда они начинают. Что вы делаете? Собачка. Надо забыть, такой дружка. Да? Собачка угу. сейчас все за оба. Угу. А а а -а -а. Какая-то тетя с... этой с коляской.

Вечерний дом. Вот. Вот. Ну, вот, что ты больше всего любишь? Я? В смысле? Ну вот какую-то там... Вещь? Да. Животного? Какого больше Юля, не смей мне дарить на день рождения а животного. Нет. Не Мама выкинет, блин. Я не Или попугайчика. Попугайчика. Попугай реально попугай. люблю. Попугай. люблю. Хорошо. Устрой пасхалку. <laughs> или пиши Мам, попугай. Или, Мам, или Мам. делай картинку Мам. из попугая. Ага. Ты И кто, типа, первый увидит в этом видео, Машинка поехала, папочка. Потом... Я понял. Понял, да? Модель, смотрите какие. Тут наш красный дом. Тут наш дедушка живет. Ага. Фу, жарко. Фу. Даже не представляете, как жарко. Угу. Вы сейчас дома? Смотрите это видео себе с кондиционером, у кого есть. А мы ходим по жаре, да. чтобы показать вам котят. хорошие, они очень милые. Смотрим сюда. Стоп. У нашего дяди с... сегодня день рождения. Да. Идем. Бежим.

Машина прямо на нас едет. А -а -а. Там все девочки, котята. Да? Да. Прикольно. Там самый, самый такой. Рыжий, черно-белый. Рыжий, черно-белый, да. Садик это какой? Восьмой. А мы были все в девятом. Видишь, мастерская это? Угу. Тут уже не ляля, блин переделать какую-то мастерскую. Лучше вот, бы сделали еще лучше детский этот. Хотят уже почти близко. Да, котята почти. Один. Это восьмой, а следующий девятый. Они очень рядом. Сейчас. Он, наверное, на площадке гуляет. Если что, посмотрим. Он не будет бояться. В смысле, проситься домой. Нет, мы ее тихонько. Мы за забором пойдем. Да я имею в виду, если он нас увидит. Не, мы тихонько, мы как умеем. Тихонько. Говорю, если он нас увидит, мы, в смысле, чтобы мы поздоровались с ним там. Нет. Нельзя? Нет просто развернулись, типа это не мы. Какие-то девочки. Какая-то машина. Еще одна машина. Еще, Главное. еще, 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 еще. Как красивый цвет машина. Он уже не котенок. Это девочка беременная. Вот-вот Верочки. Да. 23 24. Сейчас мы будем где-то видеть котят. А, я помню, он там возле дома, да? И это мы там проходили. Вот еще какой-то хороший. Да. Ну так это уже взрослый. У него он... глазом проблема куда-то. Угу. Бедненький. Да, Ой, какая-то вачка большая уже. Взрослая. Сейчас мы скоро увидим котят. А знаешь, сам... это даже не овчарка, это какой-то вот этот так, я... ой, я боюсь да не бойся, видишь, знаешь, что закрывает потому уже... что да, я видела ой, какие хорошенькие ой, хорошие только они уже взросленькие, видишь и он маленький есть, смотри, какой он они пущенькие Какой хороший. Не бойся, тихо. Подержи камеру. Тихо. Ай, не царапайся. Малыш, не бойся. Тихо. Мы тебя не заберем. Я ж тебе не... А ну, Этот малыш, он был еще совсем малюткой. Он серый, как хорошенький. Он серенькая. Не бойся, ты моя хорошая. Они разбьет. Не боится, блин. Ой, лезет. Не лезь на него. Ты хорошенький. Иди Мне больше всего нравится беленький. Только она больше мягче и беленькая. Нет. Давай возьмем одного. Погуляем. Нет. Нельзя, Юля. Они, блин, уйдут. Нет, они не уйдут. Мы их возьмем чуть-чуть, погуляем. С ними сходим. С ними сходим в этот. Посмотрим, где Дима и еще назад. Да, Юля. Чуть не наступило наступила. Куда ты идешь? Тебе мама не разрешает. Юль, пусти его. Ее, в смысле. Дай мне ее. Не бойся, не бойся, не бойся. Я ж тебя от... Мама ушла, можно поиграть с малышами. Что? С малышами можно поиграть, потому что мама ушла. Угу. Ну, ты... ну ладно, ребята. С вами был канал Хэллоуин Кома ТВ Мы были ну, Мы делали чел, Ботл Челлендж Мы еще Прогуливались с котятами Не, забудь, не забудьте подписываться на мой канал ставите лайки Подписывайтесь на мой инстаграм Ссылочка под видео будет в описании И Нажать на колокольчик Чтобы не видео Fá